На Была озвучена претензия, что да. шастает везде Зеленский, по тем шастает, населенным если пунктам, если бы, если который... это... Якобы Зеленский был в бункере непосредственно в городе Волчанск, там вручал награды, мы сбросили ФАП. Ну, Волчанск давай, пускай в Купянск еще заедет и в Харьков. Щоб ж ми знали, так сказать, направлення двіження. А так як живе там в місті Київ, ну да то і Київ буде третій. Ну, Війна на болотах продовжується. Здавалося б, за два з половиною роки війни можна зрозуміти, що рожеві мрії про захоплення нашої столиці варто викинути зі своєї голови, поки вона ще ціла. Але ж ні, ці дегенерати знову взялися кричати про взяття Києва. Щоправда, вже без оптимізму та конкретних дат. И накануне немецкий пропагандист Юлиан Рёбке разделил количество километров, которые нам остается до Киева, на скорость, с которой мы прямо сейчас продвигаемся. У него получилось время, за которое мы сможем добраться до украинской столицы ориентировочно 720 дней, утверждает Юлиан Рёбке. Ну то есть через два года мы должны... оказаться в городе Киев. Німецький журналіст і аналітик Більд Юліан Рьопке і справді зробив таку заяву. Тут Скабєєва не збрехала. Але ця аналітика Рьопке не має жодного стосунку до реальності. Як заявив голова центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, прогнози Рьопке більше будуються на хайпі та каналах російських воєнкорів. ми, говорили, а ми підемо на Київ. Ну якщо просто піти на Київ, взяти Київ, ну далі. Що? Не, ну ми надіємося, чесно. Не, не, не. Ну, нет, если чесно. ні, ні. ну какета, да. ніє, так? спешка нужна ловле блог. За дивним збігом обставин останнім часом прогнози німецького журналіста збігаються з наративами пропагандистів Кремля. Так після атаки на Охмади Трьопка заявляв, що ситуація катастрофічна. Бо або у Києві більше немає ракет, або самі системи ППО стали мішенями. Тож як сприймати ці заяви, вирішувати вам. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін заявив, що безумовно усі підрахунки експертів, де коли і наскільки просунуться росіяни, це гадання на кавовій гущі, але ставитись до самого питання занадто легко не варто, тому що на деяких ділянках фронту росіяни дійсно швидко просуваються. Це не складно помітити навіть по картах, які є в мережі. Тож, якщо їх не зупинити, війна реально може прийти дуже швидко, в тому числі і до тих. кто не пришел на войну. Это Донецкое направление, и на этом направлении мы видим буквально через каждый день, можно сказать, через два дня, как говорится, новые заголовки о том, что освобожден очередной населенный пункт. Но в принципе в этом направлении наши подразделения Министерства обороны Российской Федерации достаточно-таки хорошо продвинулись за последние пару месяцев и двигаются вперед все больше и больше освобождая территорию Донецкой Народной Республики, я так думаю, что в скором времени мы сможем уже констатировать факт полного освобождения Донецкой Народной Республики. Есть потенциал, есть запал пойти и дальше по территории Украины? Ольга, ну, знаете как, вот этот вопрос он обсуждался и ранее неоднократно, я скажу так. Э, так та тактика, которая избрана сегодня верховным главнокомандующим, руководством Минобороны, и я считаю, что это самая лучшая тактика для того, чтобы не нести крупных потерь Найважче нині українським воїнам, передусім на Покровському напрямку. Там щодня відбувається найбільша кількість штурмів. Але не легше і на Харківщині. Окупанти не відмовилися від своєї мети просунутися вглиб області. Нині готують там новий наступ. Щоб підбадьорити наших військових, а також привітати зі святом воїнів сил спеціальних операцій. Президент України Зеленський прибув у район Вовчанська. І від цього з Соловйових розірвало. по поводу того, что Зеленский там, может, не приехал, а может, приехал, как они пишут сами в их пабликах, там «Зеленый туман накрыл Волчанск». А, по мне так пусть приедет. У нас же традиция. В Маринку приехал, хопа, закончилась Маринка. В Авдеевку приехал, закончился в Бахмут приехал, закончился Бахмут. Ну, Волчанск давай, пускай в Купянск еще заедет и в Харьков. Чтобы уж мы знали, так сказать, направление, движение. А так как живет он в городе Киев, ну, да. то и Киев будет расти. Ну и Киев, конечно. Дело в том, что он туда поехал вручить награды офицерам сил специальных операций. А Сегодня день у них сил специальных операций. И он как-то должен объяснить, зачем их туда бросил. Это элитные войска, которые готовятся много лет для того, чтобы очень важных мероприятий. А он бросил их на фронт такой очень тяжелые бои. В общем-то, только для того, чтобы показать перед саммитом НАТО о том, что вот они не только отступают, а могут немного наступать. Ну вот он пришел, сказал, ну вы типа здесь сидите, вас, так сказать, бомбят все время русские, но есть надежда, что когда-нибудь будете наступать. Это, в общем, такой-то ну, мелкий, я бы сказал, почти бюрократический пиар. Со сторони а, Зеленського. черговий нокаут від нашого президента змусив пропагандистів шукати виправдання. Мовляв, як же Зеленський так спокійно їздить на фронт, а вони його не знищують. Тож, виявляється, це все політичне рішення Кремля. Ти є інформація по Волчанську? Якоби Зеленський був в бункері непосередньо в місті Волчанськ, там вручав награди. Мы сбросили ФАП и как будто бы промахнулись. Но это если верить украинским социальным сетям начну с последнего вопроса. Зеленский никогда не выезжает на передовую, он находится в 100-150 километрах, поэтому все, что видят люди и жители Украины, и жители России, это все вранье. Ни в коем случае он не выдвигается. Ну а себе, скажем так, простонародье пуха набросать о том, что он там где-то попал под обстрелом и промазали, ну если бы хотели, попали бы, понимаете, это точно. Ні, не выезжает на прідовую. Це якраз про бункерного діда. Бо чомусь я не пригадую, що Путін відвідував окуповану його військами Херсонщину, Харківщину, Донеччину чи Запоріжжя саме лінію фронту. А з приводу, якби хотіли, попали б, то вже і тут знайшли собі росіяни виправдання. Была озвучена претензия, что шастает везде Зеленский ну, по тем населенным пунктам, которые... Да. Слушайте, Слушайте если мы бы, об этом говорили уже много бы раз, спорили и нет тут решения. Если бы от этой личности что-либо да? зависело, так, понятно. тогда это было бы интересно. От него ничего не зависит, то он просто озвучивает то, что он озвучивает. И это ретранслятор. Це не лідер, нічого він нічого вирішує. Ох же ж, і жаба душить. А ще важливо, щоб президент України відвідав та нагородив саме бійців сил спеціальних операцій зсу. Це справжні професіонали, яким під силу виконувати найскладніші завдання. Як на найбільш запеклих напрямках фронту, так і в тилу ворога. Саме завдяки професіоналізму воїнів ССО ми повернули український прапор на острів Зміїний у перші місяці Великої війни. Їхні операції дуже секретні і дуже неприємні для ворогів. Скабієві після цієї поїздки Зеленського стало тривожно. Нелегитимно Зеленский публикует видео с вручением наград бойцам сил специальных операций Украины. Вместе с руководителем офиса президента Ермаком и главкомом Сырским просроченные Якобы находятся в одном из бункеров под Волчанском в считанных метрах от позиций российской армии. Шановные воины, шановные наши бойцы, уважаемые наши бойцы, солдаты, сержанты, офицеры, генералы. Сегодня вы на этом направлении. Сегодня мы на чем мы оно, вероятно, одно из самых сложных. Вся страна на вас рассчитывает. Вся краина на вас розраховая. Яркими победами на фронте руководство самого элитного соединения ВСУ похвастать не может. Вместо этого поздравительный ролик на восьмую годовщину формирования ССО. Здесь малолетний бандит в капюшоне и гриме от лучших визажистов квартала 95 демонстрирует навыки партизанской войны, собирает взрыв пакеты и болторезом перекусывает высоковольтные провода на подстанциях. Бутафории выглядит и дорожный знак из Мариуполя. У оригинального более узкий шрифт на нем. Террорист-подпольщик малюет кисточкой украинскую букву «И». Еще раз, украинский режим преступный, сам Зеленский призывает к терактам в России. Ну чому одразу до терактів підстанції на Росії загоряються самостійно: чи то кара небесна, чи невідомі сили? Можливо, спробуйте припинити знеструмлювати Україну. А щодо Маріуполя, то там обов'язково з'являться українські сили, бо це наша територія так само, як і Крим. Савітник офісу президента України Подоляк призиває уничтожити Кримський мост та тикавати пригранічної території Росії. Є воля і средства. Необходимость разрушения инфраструктуры и обеспечения. Это не только касается Крымского моста, но это касается и всей инфраструктуры, которая идет вдоль побережья. Все это должно быть уничтожено. Нужно уничтожать инфраструктуру в приграничной зоне, Ростовская область, Белгородская, Курская область. И все это нужно выносить, сказал подоляк. Это опять-таки. разговору о том, с кем мы сражаемся. Сложно себе представить, хоть какое-то российское официальное лицо, которое бы позволило себе такого рода сентенции. Это невозможно. Звісно ж, невозможно. У вас возможно лише закликати до повного знищення України та до атак інфраструктури країн НАТО. Якщо Скабєєва забула, то я нагадаю. Ваша интерпретация ⁇ демилитаризация Украины ⁇ это не, не четыре области, которые это не четыре пошли области. в состав Российской Федерации. Это, это, отсутствие это отсутствие Украины. Отсутствие Украины как государства, оно может быть в каком-то мере там какими-то кусками сохранится. Нужны не слова сейчас, а практические дела. И без комментариев. Надо категорически запретить наносить удары по этим трансформаторным подстанциям, это не те цели. Необходимо уничтожать электрогенерацию. То есть залы с турбинами. Одно лишь попадание ракеты Х-69, либо калибр туда, делает невозможным дальнейшую эксплуатацию и выработку электроэнергии. Требуется от 4 до 5 лет. Полностью демонтаж до зимы же еще надо дожить а судя по той скорости с которой вот выключаются электростанции подстанции газовые хранилища я думаю что к наступлению нового отопительного сезона а, отопить придется кизиком и это не метафора и это не метафора у нас а, у добрых русских людей есть один практический вопрос. А насколько наши вооруженные силы далеки а, вот от того рубежа, за которым на Украине должен наступить блокаут? А вот если у них начнут взрываться газопроводы, если у них начнут взрываться носители всего чего угодно, сигналов под океаном, вот тогда они начинают читать ущерб и говорят, нет, это нам слишком дорого. Когда не у нас в Азове горит база, потому что опять не поставили систему защиты, опять все считали, что да ну ладно, сюда-то не прилетит, ой. А когда у них начинает все гореть, когда Нидерланды начинают пылать, тогда очередной из руководства Нидерландов, не будет говорить «Ха! Путин дал слабину», а будет смотреть, как у него порты взлетают на воздух. Россияне – террористы. Цей факт доведено массовым злочинами, які вони здійснюють на нашей землі. Вони пришли не освобождать, а знищити нашу державу. Мне кажется, что э, большая часть работы, она должна делаться не на передовой. То есть наша страна уже потихоньку тоже приходит к тому, что мы делаем часть работы, работы непосредственно не, не, не на передовой, а с населением Украины. И я так думаю, что то, что украинское население сегодня уже пришло к осознанию пагубности войны против России, уже осознанно понимает, что руководство Украины – ведет их к, полне, к полноценному уничтожению. И, понятное дело, разъяснительная, разъяснительная работа с нашей стороны должны сделать как раз вот факт нашей победы уже в ближайшее время завершенным. Я считаю, что мы на самом деле далеко не все делаем для того, чтобы эта борьба закончилась быстрее нашей победы. Мы недостаточно делаем, как мне кажется, для того, чтобы украинцы быстрее прозревали и переходили на сторону правды, как мы считаем, на нашу сторону. Чтобы быстрее происходило то осознание у украинцев, которые у жителей Украины, у граждан Украины, которое требуется для того, чтобы мы, наконец, пришли к результату. От ви якраз достатньо робите для того, щоб українці прозрівали та розуміли, що з вами, росіянами, миру не буде. Бо ви вбивці та гвалтівники, ви маніяки та терористи. З вами потрібно боротися, і ми будемо це робити. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З вами була Анастасія Норіціна. Побачимось.